Так, всем доброго ранку. В общем, про футбол, хотя в худе НХЛ. я как-то поддерживаю спортивный вайб. То одягнул Бостон Брюинс, медведики. Пастерняк. Так. Вчера, кстати, смотрел классный обзор про лидера УИ. Был такой Сент-Уи лидер там ПБ, он был маленький, был лидером студенческого хоккея молодежного Канады, но мода была на двухметровых, и он вообще не был на драфте, ни под каким номером. Он без драфта попал, выпью чаю, не кофе, у меня тут все есть, и кофе, и чай. Кепку выйму, Чуть жарко стало. Высым буду. Как Марк Месье. И он без драфта попал в Калгаре. Ну, такие, на третьи роля. На минимальный контракт. Он реально виртуоз. Он на коньках так и с клюшкой работает, что это Марадона, Диего Марадона. И попал в Тампу, ту еще, пятирублевую. Там им платили копейки. И выиграл с ней и трофи, и выиграл с ней <coughs>, кубок Стэнли. А потом он еще трофи взял один раз. И Стива Зерман отвечал, был гендиректором Тампы и гендиректором сборной Канады на Кубок Мира, на Олимпиаду. А этот был лучший в НХЛ. И он его не взял, хотел Стенкаса взять травмированного. И чудак пошел, поговорил с ним. С Айзерманом они больше не общаются. Но он перешел в Рейнджерс. С Рейнджерс вышел в финал Кубка Стэнли, но не взяли. Проиграли. И потом еще один сезон откатал и ушел. Вот так маленький, а удаленький. Так, футбол. Брюге Барселона. Топ-матч. Был вчера топ-ямаль. Он просто феерил. Первый гол. Э, не первый, а первый гол Ямаля. Произведение искусства. И второй гол, там пишут, хоть Христа Солис автогол. Нет, там все сделал Ямаль, тоже произведение искусства. Ямаль вчера был. Я его хоть и критикую, за то, что он зазнайка. Но он вчера был крутой. Он, кстати, физухи добрал. Брюгеч с неба звезд не хватает, но это бойцы. Тресольди забил, потом Торес отыгрался. Потом Карвуш Баржеш забил 17-63. Баржеш у них там феерил не по детски. Он и не забил момента 3. И в конце был гол. На замену вышел. Сейчас я составы открою. Там на замену вышел. Сейчас составы. Такой молодой. Он забил нормальный гол честный фуфлыжу. Он нормально забрал у него мяч. Но так как у Барселоны высокий статус, то этот мяч не засчитали. Матч был самый лучший за вчерашний день игровой, шикарный. И Брюги должны были победить. Во-первых, не забил этот напад. Хорошо выглядел в Анаке, но он хоть и медленный, но посы по коридору давал. И Боржеш у них там, конечно, Фири, он не забил 2-3. То есть забрали, украли победу у Брюга. Четвертый гол Брюга был честный. Все. Ну и был вчера день Ямаля. Ямаль был великолепен. Второй гол Ямаля и третий это шедевры. Первый как комбинация, а второй на исполнение. А я взял это старая. Ну такой левоватый матч. Долго была такая оппозиционная тяга Мотина. Потом Виктор Асимхен забил. Мое мнение, он с ней игры забил. Но Вар не увидел ничего. И второй пенальти был левый. Забил опять Асимхен. А третий пенальти был нормальный. В итоге, как я и говорил, победил Галата Сара. Санэбли стал и Асимхен. Я вообще считаю, что маски надо запретить играть. Это пластмасса, да? Но вот у тебя будет бодание головой верховой мяч. Ты человеку пластмасса разобьешься лицо. Вылечился, снимай маску. А он не бегает уже 80 лет. Я понимаю, на шапочка для вратаря мягкая, если было сотрясение. Но маску на лицо постоянно одевать, что это за балда? Надо правила менять. Бенфика, Байер. У Бенфика ничего не предложило. У нашего горя Судакова было пару моментов, которые мне нравятся. Он двух развернул центральных полузащитников и открыл зону. Но с его передач Бенфика не воспользовалась. У Бенфики были моменты, они их не забивали, а Байер свою халяву забил, привез э, левый защитник Бенфики. Вместо того, чтобы убивать за пределы, он скинул мяч на Патрика Шика. Трубе не виноват. Ну и Байер они такие, не сюда У них 5-6 человек с Африки, такие мощные. Это команда двухметровых. Хотя игру ведут эти Гарсия, но ну, небольшие Гримальда. Гримальда там мегазвезда. Ну. Но... В общем, как я и говорил, что Байер даст бенфики по соплям. Я помню, как Руйкоша играл. Он от Бога, конечно, десятка был. Куда там тому Судакову? Не да, второй еще был. Он со спортинга. Забыл его. Кучерявый. Тот же играл. Фигу. Блин, какие были полузащитники. Интер Кайрат. На удивление был тяжелый матч. Момента много не было. В начале там этот... Бесака, да, по-моему, у них там рисовал пенальти, его никакого там пенальти не было. Потом трудовой гол забил с 37-го добивания у Аутару Мартинес. Кайрат, конечно, там состав серый, но не больше. Играли тупо от обороны. Офри Арат забил 1-1. Ну, добивалочку головой. И Карлос за палату забил победно. Тяжелая победа Интера. Ньюкасл Юнайтед. Ну, должны были выиграть 5-0. Выиграли 2. Берни, и Илтон забили. Ну, могли еще забить 3-4. Бильбау вчера были с такая серая мыша. Манчестер Сити. У Манчестер доминировал с первой минуты. Фил Фоден, который давно уже плохо играет, вчера сверкал, выпью чаю. Хован забил и Шерки. Ширки молодец. Уходит на замену, но он хорош. Футбол создан для таких, как Ширки. Борусь, я ничем не смогу ответить. Братья Ковачи вчера были не очень. Так. У меня сегодня будет на заставке Брюги символы и Карабаха. Карабах вчера был <coughs>, просто огонь. Играли на встречных курсах, не отбивались. И заслуживает особое уважение. Очень понравилось снятие в защите от край, краек шикарный. Опорники хорошие, Янкович и Бекалье у Карабаха. И Карабах, ну, они играли с чемпионом мира клубными. Играли на равных, молодцы. Челси старался, но у них ничего не получилось. Мои аплодисменты Карабаху. Так. Пафос Вильяреал, нуднейший матч был. Пафос забил со стандарта и плел в игру. И Вильяреал меня расстроил. Заслуженная победа Пафоса. И по, по, сути они упустили две победы. Могло быть уже 9 очей. День обязательные ничьи там, где они были лучше. Пафос лучше, чем Челси смотрелся против Карабаха. Марселя Таланта Матч был на встречных курсах. Была у каждой команды масса моментов, ну таких полуголевых. Вот этот у них в нападении Гринвуд не забивал. Его вводили на ударную. А в том самом конце. Аталанта явно рукой своей штрафной сыграла. Мяч отскочил от газона и прямо вот так в руку ударил. И судья не остановил игру. И после этой руки пошла атака, в которую забил Аталанта. Шикарный мяч. Они и перед этим забили, но там отменили, я уже не помню чего. Но гол был сумасшедший у Азара Самарджича. Но перед этим надо было руку уставить, Отменять гол. Хотя Аталанта вчера смотрелась хорошо. Она играла на равных, даже временами лучше Марселя. Но правила должны быть правила. Были ошибки много судей, при том, что есть вар, пересматривали, где-то исправляли, где-то нет. Я считаю, что Брюге четвертый гол забил честный. <coughs> И вопросы к матчу Аяксал это сарай судья. Так, что тут я еще не, не прокомментировал. Так, ну вроде все матчи вчера по лигам. Так, сегодня лига и конференции начну. Samsung Спор Хамрун Спартанс. Надеюсь, Samsung Спор победит 2-0. Майнс 0-5 Ферентина. Ферентина браненая. Слабая, уволили тренера. Может, на нервах дадут ничью с Майнсом сегодня. Есть нападение у Аргентины. Тот же самый Кейн, но играет плохо. Ну а Сигма не знаю. Куб Слован. Я думаю, Слован победит. Спарта Прага Раков. Я думаю, Спарта Прага победит. АЕ Кварнаков, Абердин, АЕ Кварнака 3-0. Так. Цель Олегия Варшава. Ну, будет битва ничейка минимум. Цели мой и выиграть. Шахтер Донец, Брейд Даблин. Но если они 3-0 не выиграют, то они вообще кончены. Шахтер. Аека Шемрак Шемра Кроверс. Аека 2-0. Рая Валикана, Олег Познань. Рая Валикана 2-0. Шкиндия, Ангеония, Беновосток. Трудно сказать, ничья. Кристал Пева, АЗ. Ну, самый центральный матч. Лиги конференции завтра. Ой, сегодня. Кристал Пелос 1-0. Они то играют против лидеров топ-топ, то потом какую-то ерунду катают. Шелбрундрит, а не знаю. Хекен, <coughs> Страсбург. Я думаю, Страсбург выиграет 2-0. Они свои после поражения. Линкольн, Риека. <coughs> Там уже и Риека выиграет. Рапид, Университет Краева, не знаю. Динамо Киев, Зринский. Ну, <связывается> Зринский это лидер боснистского футбола. Силовые пацаны, технично играют. У Динамо Киев легкой прогулки не будет. Если будет ничья, то это очень хорошо. Крайне сильная команда. Это она слабая для Овецкой и Цыганека. <связывается> Динамо Киеву будет очень тяжело на Аммония. Это ближе ничья. Сейчас Киприоты в тонусе. Лига Европы. Сегодня футбола очень много. Базили в КСБ. Ближе ничья. Сверная звезда Лиль. Мой ты ничейка будет. Свержная звезда дома неплохая. Ниса, Фрайбург. Надеюсь, на победу Ниса 2-1. Утрех Порту. Там Порту может выиграть на выезде. Ред Булл Зайцбург. Гоу, эхт, Игеус. Но этот Гоу эхет шумит. Молод и ничейку собой. Mitu One Та ближе ничья. Динамо Загреб Сельта э, ничья. Мальме Панатинайкас э, ничья. Штурм Форест. Я думаю, Форест выиграет на выезде. Паук Янг Бойс. Ой. Там может и ничья быть. Хотя Паук дома так старается. Астон, -Макаби Астон Вилла, Макаби Тель-Алив, 2-0 победа 3 Виллы, Штударт Фейнорд. Штударт Фейнорд. Там может и ничья быть. Штударт неплохой сейчас, но и Фейнорд. Они такие силовые пацаны. Виктория Фенербахче. Ничья. Ференцвараш Удогорец. Ференцвараш 2-1. Рейнджерс Рома. Надеюсь, победа Ромы. 2-1. Реал, Бетис, Леон. Центральный матч. Будет битва ближе ничья. Брага, Генг. Тафик его знает. Ну, Брага такая, не проиграет точно. Баоня, Бран. Победа Баоня 2-0. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня верим в лучшее.